Интересно, как работает микроволновка? Микроволновка посылает специальные радиоволны, которые заставляют молекулы воды в еде быстро вибрировать. От этого дрожания появляется тепло, и суп или пицца нагреваются. Стены внутри отражают волны, чтобы они не сбежали, а тарелка крутится для равномерного нагрева. Волны работают только на еду с водой, поэтому пустая тарелка почти не греется и может даже испортить микроволновую печь. Интересно, что такие волны не нагревают посуду напрямую, она становится горячей лишь от самой еды. А придумали этот способ нагрева случайно, когда инженер заметил, что шоколадка в его кармане расплавилась рядом с работающим радаром.